out what's wrong and right. Being on my side, life an easy ride. You feel so underestimated, but you were my pride. Есть это пару камер, 2 спальных мешка, палатка и 2 рюкзака, они лежат вон там. Но где мы, я думаю, тоже стоит показать. Мы находимся вот здесь, вот в такой красоте. Немножко можно засветить, не знаю, слышно ли нас, но думаю, хотя бы картинку мы показали. Здорово! Фильма. Все ради денег. Здравствуйте, я Рафаэль, и он Юра, это Руслан. Да, хочу передать привет маме, бабуле, Дане и Абайке. Это те люди, которые дали мне деньги. Ну что, друзья, наш очередной день и наша новая точка. Это долина привидений. Оказалось, до нее идти очень далеко, но мы забрались на одну из гор. Все отсюда, вся Алушта как на ладони. Мне кажется, весь Крым как на ладони. Это безумно круто. Что скажешь? Это